Всем привет, дорогие друзья! Сегодня погода у нас вообще фиговая. Одни тучи, поэтому ехать никуда не хочется. Надо воспользоваться моментом, есть свободное время. Как вы знаете, панель вот эту я проклеил. То есть она теперь как бы не брякает, ничего, нормально все. Но осталось, что вибрация вот где-то здесь идет. То есть и тоже неприятный звук, который, в принципе, нервирует. Поэтому сегодня мы попробуем разобрать это все дело. Так называемые колодцы, ну и там чем-нибудь проклеим внутри. Для начала, вот как мы видим, сверху есть два самореза, которые мы будем откручивать. Специально есть отверточка с насадочками. Сейчас подберем, какая подходит. Так, надо руль опустить, потому что так не влазит. Так, вставляем и начинаем откручивать. Кстати, они нифига почему-то не затянуты были и свободно ходят, хотя уже подкручивал. Так что, ребят, кто ездит, проверяйте. Может, от жесткой подвески, может еще от чего, но они откручиваются. Так, один ослабили. Сейчас второй. Так, попали. Ну, вот этот уже был нормально закручен. Почему-то я вот этот правый именно, он как бы ослабленный. Что тогда было, я его подкручивал, что сейчас. Два саморезика держали сверху. Так, пока на сиденье положим. Ну и вот такая вот отверточка у нас. Мы открутили два самореза и начинаем его вытаскивать. То есть тут есть защелки. То есть вот слева защелку мы сняли. Вот она сбоку. То есть снимать как? Вот она защелкнута. Вот сюда давите и на себя. И она выходит, кстати, довольно-таки легко. Вот в отличие от этой панели, как бы тут все намного проще. Так, снимаем ее. Намного проще. Посмотрим, что здесь сзади у нее. Какие-то наклейки. В общем, вот так она выглядит. Вот они, эти защелки. Раз. Два. Значит, 3. 4. В общем, на 4 защелках она держится. Так, ладно. Дальше нам надо еще вот открутить две части, справа и слева. Вот, если видите, да? Вот они. Так, той же отверткой сейчас мы открутим. Давайте, наверное, сначала слева. Оп. Видно было. Так, до конца не будем. Попробуем пальцами, чтобы держать. Иначе, туда куда-нибудь еще провалится. И будет совсем не айс. Так, вот он такой саморезик. Так, давайте их отдельно отложим. Будем знать, что это от другой части. Чтобы не перепутать. Хотя, давайте посмотрим, может они одинаковые. Сейчас рядышком положим. Ну да, они совершенно одинаковые, поэтому в принципе не страшно даже перепутать, но все равно отложим на всякий случай. Ну, как говорится, при сборке всякие нюансы бывают. Так, тут неудобно подлезть, надо как-то. Так. И вот почему-то опять левый был не затянут вообще, практически легко крутился. А вот тут наоборот, как бы правый более-менее туго пошел. Конечно, тут пальцами доставать его трудно. В принципе, все готово. То есть вот она, наша панель приборов достается. Кстати, можно за одним ее почистить. Видите, тут всякая бяка уже на стекле. Вот. Значит, держит ее еще, получается. Сейчас надо будет снять разъем. Вот здесь просто нажимаете, и он выходит. Разъем. Вот она. Чик-чик-чик. Типа кнопочки. Так, что мы получаем? Значит, мы получаем панель саму.
Вот сейчас посмотрим, что тут она. Что-то можем брякать, двинемся. Тут даже сама панель уже трещит. Вот, просто даже чуть-чуть нажимать. Ну, ее если потрясти, то есть даже слышно этот звук. Поэтому тоже в ней есть какие-то звуки непонятные. При том, как слева, так и справа. Ну да ладно, пока отложим ее. Комбинация приборов НПП и Телма. АвтоВАЗ. Тут смотрите. Все ходуном ходит, то есть ничего не закреплено. Вот его можно взять просто и вытащить. Круто. Вот он тут просто так висит. Кстати, запросто может тоже брякать. Так, ребят, в общем, вот я выбрал себе материал. Односторонний скотч. Такой с мягкой текстурой. То есть, я думаю, самое то будет. И хочу сделать, знаете, что вот сзади все вот эти стыки, все проклеить. Кстати, тут уже вот есть какие-то, видите, тут какие-то наработки. Что-то наклеено. Но это, кстати, с завода наклеено. Потому что я тут ничего не трогал. Вот. Все-таки вот этот блок, наверное, двусторонним скотчем мы снизу его, короче, приклеим вот к этому воздуховоду. По крайней мере, пускай пусть он держится там, но, блин, не так, что вот будет болтаться. Что-то болтание как бы совсем не айс. Так, ну, собственно, ребят, все готово. Давайте собирать все это хозяйство обратно. Потом посмотрим, проедемся. Есть ли эти звуки? Но сейчас, к сожалению, асфальт влажный, а, как правило, на влажном асфальте, конечно, вибрации эти не проявляют. Проклеены места, четко село. Прям туда, значит, выбрали места верно. Так, панель приборов мы поставили, я ее закрепил. Все довольно-таки просто, проверяем, что она работает. Ну, на всякий случай, мало ли, разъем я плохо сделал, и придется там заново разбирать эти колодцы, снимать. Делалась она вообще с первого раза. То есть, в принципе, ну, проверим. Все защелки как бы зашли на место. Вообще, кстати, легко. Я даже как-то удивлен. Обычно какой-нибудь геморрой бывает, когда собираешь. Но тут как бы оказалось без него. И осталось закрутить лишь 2 самореза сверху. Так, в дырки я попал, да? Попал. Так, а здесь я попал? Нет, что-то туго как-то крутится. Нет, попал, все нормально. Так, закручиваем все это дело. Так, ну вроде все закрутили. Теперь, кстати, панель вообще жесткая. Если вот до этого, как вот я сейчас проклеил, панель ходила ходуном, даже вот при закрученных саморезах, то сейчас она просто, ну просто намертво сидит. То есть она как бы гнется сама, то что пластмасса, но она никуда не ходит. Вот. Блин, ну это радует. Так, в общем-то и все. Вот все, что нам понадобилось, ножницы. Так, вот такая отверточка Торекс, набор. Тем временем тут еще рядом X-Ray стоит. И что-то хозяин в нем творит. Что же творит? Нам интересно. Тоже что-то колдует. Да, колдуют они там серьезно. В общем, X-Ray разбирает мультимедию. Вернее, меняют. Чего-то Тоже всю морду сняли. Слушай, тяжело, он мне как бы не зашел. Ребят, не будем ему мешать, поедем прокатимся, проверим, бряканье панели ушло или нет. Ну, а в будущем, как они установят магнитолку, мультимедию, все покажем, все расскажем. Ну и кому надо, кому нужна все-таки старая магнитола, тебя никто еще не покупает? Мы еще не поставили. Ну, короче, ладно, если поставить, то вы там пишите, мы вам продадим подороже. Давайте. Ребят, проверим это дело. Вот сейчас едем по плохой дороге, довольно-таки плохой. Как бы было 2 звука, да. Один звук — это вибрацию, когда входила машина, там тоже вибрация начиналась, такое неприятное скрежетание. А второй звук это вот когда мы по такой дороге едем, там как будто, ну, что-то то ли клемма, то ли еще что-то задевало и как-то вот чуть-чуть долбилось, но это не всегда было. Сейчас, кстати, этого звука вообще нету, этой долбежки. Так, давайте дальше проедем.
Насчет вибрации я не знаю. Ну, асфальт, конечно, высох, насколько я вижу. Ну, давайте сейчас проедемся и послушаем. Так, вот поехал специально по этой дороге. Я каждый день на работу по ней езжу. Соответственно, каждый день слышу этот звук. Сейчас я скажу, где этот участок начнется, на котором он проявляется. Сейчас более-менее гладкая дорога, и вот сейчас мы съедем. Вот с этого момента всегда этот звук я слышал. Ну, короче, да, звуков нету больше. То есть, в принципе, может, хватило бы вот этой только проклеить колодцев. Но все тихо. Теперь я слышу, как каркам у меня брякает. Вот, но это тоже не проблема, его тоже проклеим. Короче, мы вообще все проклеим. Все вылечим. Так что, ребят, проблему устранили. Теперь стало еще приятней. Боремся, в общем, за тишину в автомобиле далее. А кто смотрел, всем спасибо. Пишите мне комментарии, как исправлял эту тему. Или может вообще у кого-то там никаких шумов нет. У меня вот на предыдущей Весте, например, шумов там не было вообще. Только вот на этой почему-то проблема появилась. Ну и, собственно, ставьте лайки или дизлайки. Подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. До встречи. Ну и хороших выходных.